Всем привет! В этом видео речь пойдет про то, как продолжить печать на 3D принтере после сбоя, даже если в вашем принтере нет такой функции или она работает не совсем корректно. Это может вам пригодиться, если ваш принтер начал сбоить, а детали из Китая ждать долго. Вообще, если вам часто приходится продлевать печать после сбоев, то это ненормально, и с этим нужно что-то делать. Видимо, это не единственный способ, как продлить печать, но он даст вам понимание того, что происходит, и должен быть долгоиграющим решением на современном рынке, в котором технологии меняются не по дням, а по часам. Итак, приступим. Для того, чтобы продлить печать на принтере, в котором нет такой функции, нужна будет сторонняя программа и подключение к компьютеру. Я использовал программу RepeaterHost. Она хорошо подходит для всякого рода отладки и тестирования. Коротко расскажу про эту программу. RepeaterHost — это бесплатное ПО. Лучше всего его скачивать с официального сайта. Устанавливается он довольно просто. Установку Repeater сервер можно пропустить, он нам не понадобится. В программе RepeaterHost есть довольно много полезных функций. Ее можно использовать как слайсер. Управлять одним принтером или группой принтеров, если у вас их несколько. Просматривать лог команд принтера. Выполнять произвольные команды и производить некоторую диагностику принтера. Для меня именно функция диагностики является наиболее привлекательной. После подключения принтера к компьютеру нужно установить драйвер для своего принтера. У меня он был на флешке, которая шла в комплекте с принтером. После установки драйверов принтер должен определиться в системе. Дальше запускаем программу RepeaterHost. Эта программа настраивается довольно просто. На первой странице нужно указать скорость соединения в бодах. У меня это 250 тысяч. Этот параметр подбирается экспериментально. Можно указать и другие настройки для своего принтера. Укажу только размер области, доступной для печати. Остальные настройки мне все равно не понадобятся. Теперь нажимаю на кнопку «Подсоединиться». Программа подключается к принтеру. Дальше нужно запустить печать. Это можно сделать как через программу RepeaterHost, так и с самого принтера. Я запущу печать через программу RepeaterHost. В нижней части окна этой программы есть журнал команд, который выполняет ваш принтер в режиме реального времени. И на этом моменте следует остановиться и рассмотреть его поподробнее. Среди команд в этом журнале много команд, которые выполняют 3D-печать. Но могут быть и другие команды. Например, команды для отображения информации о температуре на дисплее принтера и в программе RepeaterHost. Лишние команды можно скрыть вот этими переключателями. Когда вы подготавливаете 3D-модель к печати на своем принтере, то программа Slicer создает набор таких команд в G-код файле, а принтер их выполняет. Если открыть G-код файл в блокноте, то он будет выглядеть вот так. Каждая команда здесь занимает одну строчку. Она начинается в начале строчки и заканчивается в ее конце. Первые символы — это название команды. Затем через пробелы идут ее аргументы. Набор аргументов зависит от команды. Другими словами, у разных команд есть разные аргументы. Комментарий начинается с точки с запятой и заканчивается в конце строки. Комментарий может занимать как целую строчку, так и стоять в конце строчки с G-код командой. Комментарий игнорируется принтером и никак им не выполняется. Лишние пробельные символы в начале команды, в конце, между аргументами, а также пустые строчки должны игнорироваться. В целом, структура G-код файла выглядит так, как я описал. Кстати говоря, это G-код, сгенерированный слайсером Simplify. Всего в спецификации G-код сейчас насчитывается примерно 230 команд, но по факту слайсер использует только около 10 из них. Не хочется погружаться в тему G-код очень подробно, потому что это довольно обширная тема, но частично ее придется затронуть в этом видео.
На самом деле в этом нет ничего сложного. Синтаксис G-код простой и его легко понять. Где-то в начале файла должна быть команда G90. Это команда выбора абсолютной системы координат. После ее выполнения все перемещения хатенда будут происходить в абсолютной системе координат. Обычно все слайсеры генерируют код именно в таком виде. Так код получается более устойчивый к ошибкам. Если ваш слайсер ведет себя не так, то поищите, как в настройках вашего слайсера включить эту опцию. Дальше все рассуждения будут происходить с учетом того, что выбрана абсолютная система координат. Самая распространенная команда — это G1. Это команда перемещения печатающей головки. У нее есть аргументы x, y, z. Им передается значение в миллиметрах. Параметр f — это скорость перемещения, в данном случае в миллиметрах в минуту. Если в следующей команде этот параметр не указан, то принтер сохранит скорость перемещения, указанную в предыдущей команде. Параметр e — это сколько миллиметров филамента нужно подать в процессе этого перемещения. Кстати, у команды G1 есть синоним. Это команда G0. Разработчики G-код изначально сделали две команды для перемещения хатенда — G0 и G1. G0 была задумана как команда для холостого перемещения без выдавливания филамента, а команда G1 для перемещения с выдавливанием филамента. Но потом что-то пошло не так, и эти команды стали синонимами. А сейчас вообще нет никакой разницы между G0 и G1. Впрочем, некоторые слайсеры по-прежнему используют G0 для холостых перемещений, а G1 для перемещений с выдавливанием филамента. Так G-код становится более читаемым. Вот несколько примеров таких команд. G0x12. Эта команда знает, что нужно переместить хатенд в положение с координатой x равной 12 мм. Координаты y, z при этом менять не нужно, и филамент выдавливать тоже не нужно. G0f1500. Эта команда значит, что нужно установить скорость перемещения хатенда равной 1500 мм в минуту. G1x90,6, y13,8. Эта команда значит, что нужно переместить хатенд в точку с координатой по x 90,6, по y 13,8 мм. Координату z менять не нужно. Скорость перемещения будет взята из предыдущей команды. Команда G92 позволяет установить текущие координаты экструдера и филамента без фактического перемещения. То есть, другими словами, вы вначале можете переместить экструдер в положение с координатами x10, y10, z10, затем выполнить команду G92 x0, y0, z0. После этого принтер будет считать, что в этой точке теперь начало координат, и будет отсчитывать все остальные координаты от этой точки. Если после этого еще раз выполнить команду G0, x10, y10, z10, то хатенд переместится еще раз на такое же расстояние. На этом пока что хватит теории. Перейдем сразу к практике. Я подключил принтер к компьютеру и запустил repeater-host. В качестве примера для печати буду использовать вот такой кубик. Специально взял модель поменьше, на ней все дефекты будут лучше видны. Теперь я вызову сбой в печати для того, чтобы принтер завис. Вызвать ошибку термодатчика хатенда на принтере Anycubic Mega Pro очень легко. Достаточно запнуть чем-то металлическим вот эти два контакта, к которым подключается датчик уровня стола. Это те же самые контакты, к которым подключен терморезистор. Разработчики спроектировали этот принтер именно так. Кстати, у меня на канале есть подробное видео, посвященное именно этой ошибке и тому, как с ней бороться. Возникает сбой термодатчика, и принтер сразу же зависает. Дальше первым делом нужно посмотреть, на какой высоте по оси Z произошло зависание принтера. Иначе ее потом будет сложно найти в журнале команд. Затем нужно скопировать последнюю G1 команду перед тем, как принтер завис. Дальше принтер нужно перезапустить, выключив и включив питание. Эта ошибка критическая, и принтер не будет отвечать на другие команды до перезапуска. Снова подключиться к принтеру через repeater-host и первым делом включить подогрев стола. Иначе столик остынет,
деталь от него отлипнет и печать не удастся продолжить. Затем нужно в исходном G-код файле найти последнюю строчку перед зависанием принтера. Искать нужно саму команду. Обратите внимание, что в буфер обмена скопировалась дата и время, номер команды, сама команда, затем знак умножения и еще две какие-то цифры. Из этого всего нам нужна только сама команда. В G-код файле таких команд может быть несколько. Нужно найти ту, которая расположена на той высоте, на которой завис принтер. Дальше от этой команды нужно отступить вверх около 10 или 20 команд, но не выходить за пределы того слоя, на котором принтер завис. Дело в том, что repeater-хост отправляет команды с опережением, чтобы не было простоя. Размер этого опережения непостоянный, и Hotend сейчас на самом деле находится не на траектории предыдущей команды, а на несколько команд раньше. Если вы отступите слишком много, и принтер продолжит печатать с того места, которое уже было распечатано, то в этом не будет ничего страшного. После печати это будет практически незаметно. Гораздо заметнее, когда часть слоя пропущена. Другими словами, когда филамент выдавливается повторно на то место, где он уже есть, это практически незаметно. Заметнее, когда часть слоя отсутствует. Дальше удаляем весь код выше выбранной строчки и вставляем в начало G-код файла вот такие команды. Вся сложность продолжения печати как раз в том, что нельзя просто продолжить выполнять G-код файл, начиная с того места, где принтер завис. Во вставленном коде содержатся следующие команды. Команда M106 S255 включает обдув детали. Команда M140 S60 говорит принтеру, что столик нужно разогреть до 60 градусов. Команда M190 S60 говорит принтеру, что нужно подождать, пока столик нагреется до 60 градусов, и только после этого продолжить выполнять другие команды. Следующие две команды делают то же самое с Hotend. Сейчас неизвестно, в каком именно положении находится экструдер принтера, поэтому нет другого выхода, кроме как установить положение Home. Команда G28X0Y0 перемещает печатающую головку в положение X0Y0 до срабатывания концевых переключателей по этим осям, и тем самым устанавливает положение Home по X, Y. Затем идет пауза в 0,1 доли секунды. Затем Hotend будет перемещаться в положение Z0 до срабатывания концевого переключателя по оси Z. Положение Home лучше всего устанавливать именно так. Если сразу выполнить G28X0Y0Z0, то Hotend будет перемещаться по диагонали и заденет деталь на столике. Кстати, перед печатью деталь лучше расположить ближе к задней части столика, так чтобы было возможно выставить положение Home с недопечатанной деталью, и при этом другие части принтера ее не задевали. Следующий блок команд нужно отредактировать, вставив в него данные из верхней команды принтера. После установки положения Home, Hotend поднимется на высоту, на которой печать прервалась. Затем будет сделана пауза в 10 секунд для обрезки филамента в том месте, где печать была прервана. За это время нужно обрезать образовавшийся наплыв, тогда дефект будет незаметен. Если 10 секунд будет мало, паузу можно сделать больше. Затем команда G92 скажет принтеру, что нить филамента сейчас находится в том положении, в котором печать была прервана, и дальнейшее ее перемещение нужно делать относительно этого положения. После этого печать продолжится.
На первый взгляд это может показаться сложным, но на самом деле это не так уж и сложно. Повторю это еще несколько раз, потом рассмотрю, насколько заметны дефекты на детали. Замыкаю контакты, принтер зависает. Запоминаю высоту, копирую последнюю команду. Перезапускаю принтер. Включаю подогрев столика. Ищу команду в G-Code файле. Вставляю код для продолжения печати. Запускаю печать. Видимо, будет удобнее, если для обрезания филамента столик выдвинется вперед. Добавляю команду для этого. Обрезаю наплывы филамента в месте остановки. Всего я прерывал печать 4 раза. Давайте посмотрим, какой кубик получился в итоге. В целом выглядит хорошо. Дефекты есть, но их почти незаметно. Один раз я отступил недостаточно, и часть слоя осталась нераспечатанной. Это самый заметный дефект. Остальные зависания почти не оставили следов. Есть небольшие наплывы, но их можно удалить бокорезами. У вас может возникнуть идея не выставлять положение Home перед продолжением печати, а воспользоваться командой G92 для установления положения по осям X, Y, Z, так же как я это сделал с нитью филамента. Могу сказать сразу, что у вас это вряд ли получится, потому что точное положение печатающей головки в момент зависания принтера неизвестно. По крайней мере на моем принтере и с этой версией Marlin. Если вы попытаетесь сделать так, то оставшаяся часть деталей окажется смещенной относительно уже напечатанной. Ссылка на код для вставки будет в описании под видео. Там же будет ссылка на полный справочник G-Code для Marlin. По нему вы всегда сможете посмотреть, что делает та или иная G-Code команда, и какие у нее есть параметры. Тема продолжения печати вручную довольно продвинутая. Думаю, не все ее смогут освоить, могут возникнуть разные вопросы. Это не единственный способ продолжить печать. Но зато этот способ дает больше всего понимания процесса. А значит и шансов на успех даже в тех случаях, когда штатные средства не справились с этой задачей.
Например, мой принтер зачем-то поднимал экструдер на несколько миллиметров вверх перед штатным продолжением печати и начинал печатать выше детали. Возможно, это зависит от того, с какой именно ошибкой была прервана печать. В любом случае, теперь вы знаете об этом вопросе немного больше. А на этом пока что все. Ставьте свои пальцы, подписывайтесь на канал. До свидания и до встречи в следующих видео.